Где ты, мой сыночек сероглазый? Что ж ты не приснишься мне ни разу взрослым? Ты, наверное, уж седой. Не болит ли на плече местечко? Помнишь, ты ушибся о крылечко? Ах, какой ты увиделась бедой! Помнишь день, какой был летний ясный? Шли, когда с тобой мы в эти ясли, тот проклятый вечный майский день. Что ж ты, сердце глупое, молчало? Ничего кругом не замечала, только в небе жаворонков звень. Ты не знаешь, сын, что дальше было. Как меня слепым прикладом били, не рвалась, чтоб за тобой бежать. Как твою сестренку уносили, знали подлецы, какой силой сердце материнское держать. Как потом я поезда встречала, в окна их летящие кричала, твое имя, род твой, село. С той поры, когда смотрю я фильмы, где целуют на вокзалах милых, будто душу пеплом намело. Сколько детдомов я обыскала, сколько душу горькую таскала по дворам бесправья и потерь. И теперь мне этот ужас снится, чьи-то пальцы мнут и рвут страницы с именами крымскими детей. А потом однажды мне сказали, сын ваш умер где-то на вокзале, потому его в бумагах нет. Ты не думай, мальчик, я не верю. Ведь не люди то сказали, звери. Лишь зверей достоин был ответ. Я уже стара, родной сыночек. У твоей сестры большие дочки, много с ними счастья и забот. Только часто долгими ночами, слушая у двери, не стучат. Кажется, что ты придешь вот-вот. В эти ночи я прошу у Бога, покарай тех нелюдей дорогой в долгий путь от дома своего. Накажи их моей бедою, сделай душу всю от слез седою. Отомсти за сына моего.